Приветствую всех на канале Таро 13 ключ. Примите мои благодарности за подписки, за просмотры и за обратную связь. Ну, те, кто не успел подписаться, подписывайтесь. Я буду рада любым вашим комментариям. Приму во внимание. Так, предлагаю вашему вниманию расклад по скороговорке «Стучит, гремит». Давайте посмотрим, какие события отыграются у вас в ближайшее время. Думайте о чем-то хорошем. Не допускайте плохих мыслей, пока я буду тусовать колоду. Либо вообще не думайте ни о чем. Просто смотрите. Я буду рассказывать. Смотрите. Стучит. Гремит. На дороге. На пороге. Так. Давайте пока приостановимся. Стучит. Смотрите. В каком-то, возможно, вашей задумке, в какой-то организации, какого-то дела, где вы когда-то проявили какую-то свою инициативу, это для вас сейчас, для вас открывается срок изобилия. Вы получаете свои плоды от своей деятельности. И как следствие, для кого-то полный кошелек, а для кого-то наконец-таки информация доходит о том, что вы получите плоды своей деятельности, где вы проявили инициативу. И, как следствие, конечно же, открытый кошелек. Это стучит. Гремит. Так, что могу сказать? Карта башня, возмездие, земной шар. Карта башни отыгрывается муниципалитет и все организации под этим планом. Кто-то сейчас, возможно, может судиться, кто-то по карте возмездия, могу сказать, понесут возмездие все те, кто вступали с вами в споры и кто был перед вами, возможно, виноват. То есть отыгрывается, опять же, юриспруденция в прямом смысле. Вы получаете, опять же, свой результат, вы добиваетесь. Это вам, опять же, за перенесенные испытания. Как я понимаю, устойчивое положение в своей организации. Возможно, это касается все-таки вашей работы, где вы получите обратно за свои потери в прошлом свою толику удачи. На дороге. Что могу сказать? Вам по судьбе, возможно, по судьбе, иметь на данный момент ключи к своей жизни. Не хочу сказать, что это именно личной жизни касается страсть, но со страстью можно относиться ко всему, к своему делу, к своему окружению, в личном тоже. Но я бы предпочла трактовать так, что вы сейчас берете ключи к своей жизни в свои руки, и судьба будет повиноваться вам. То есть вы творец своей судьбы. На пороге. На пороге, возможно, вы получаете какое-то известие, которое, возможно, поставит вас на колени, что вы не ожидаете. Есть момент огорчения, где вы можете уйти в отшельника, то есть переваривать эту информацию, которая до вас будет доходить. Вот. Не стоит. Эта информация, возможно, вас будет пытаться поставить на колени, но это не говорит о том, что заставит вас повиноваться основательно. Так, давайте смотреть дальше. Так, у нас отсвечивает. Так, в дом заходит. Так как идет все-таки колода с эзотерическим уклоном, могу вам сказать, в дом заходит, повторяется какая-то ситуация, возможно, из вашего прошлого, к которому ведет к какому-то тупику.
В общем плане могу сказать, к вам торопится какое-то известие. Вот, либо вы находитесь на данный момент в каком-то тупике, и к вам торопится известие о каком-то сотрудничестве, о предложении, для кого-то извещение о браке, то есть даже о предложении брака. В общем, самое ключевое здесь к вам торопится известие, событие, которое несет для вас позитивный характер. Потому что карта тупика нашла у основания, закрывающая карта перстень. Не хочу сказать, что она плохого плана, будет думать, что она позитивного. Вот. Как я начала, что эзотерический уклон есть у этой колоды, все-таки будем думать, что это не закольцовка, а по большей части известие о сотрудничестве, либо известие о браке. Так, из дома уходит. Бесплодные попытки, высшие силы вместе с вами, и об этом вы будете вскоре знать. Опять же, под картой корабля отыгрываются успехи, достижения и, как следствие, плюшки. Опять же, что отыграется на вашем материальном состоянии, очень позитивно. К вам торопится просто ваша удача. Из дома уходят бесплодные попытки. Высшие силы с вами. А удача к вам уже на подходе. Так, давайте посмотрим, какой сюрприз проявится в вашей жизни на особо ярко. Для мужчин это женщина всей его жизни. Для женщин это вы сама. Есть момент убытков. Либо, я бы сказала, даже не самих убытков, а, возможно, приостановки к восхождению, к вашему. Для мужчин могу сказать так, что некая женщина в вашей жизни, но хочу сказать, связанные с ней убытки, пускай они отыграются для вас более приятным планом, это вам не помешает продвигаться дальше. Яркое продвижение вперед. Высшие силы с вами, они вас ведут. Так, это будет полным сюрпризом. Давайте возьмем подсказку. Чего остерегаться? Смотрите, будет какой-то момент неприятностей, огорчений, чего-то неясного. Но по карте полной луны я могу сказать, что либо это отыграется на полнолуние на данный момент, либо на следующее полнолуние, к следующему предостережению. Будьте внимательны. Опять же, либо предостережение для мужчины, либо для женщины про мужчину из ее семьи. В чем будет заключаться предостережение? Есть момент неожиданности. Под картой шута все проходит под картой неожиданности, непредсказуемости. Вот. Ну, что могу сказать? Будьте внимательны. Бдительности не теряйте. Вот. Ну, и могу сказать, что здоровье все равно крепкое. Пускай вас это не пугает. Пускай проявит мужчина бдительность, особенно на самополнолуние, которое сейчас на данный момент происходит, либо на следующее. Будет момент неожиданных каких-то неприятностей. Неожиданные, либо непредсказуемых по большей части. Облака, они идут сиюминутный характер. То есть они пришли, тут же ушли. То есть, как говорится, это будет какая-то сиюминутная ситуация непредсказуемого плана. Но у кого-то может отыграться это по здоровью, хотя здоровье здесь отличное. Опять же, смотрите, женщины, либо это для вашего мужчины отыграется, для мужчины смотрите, если это вы, то это идет для вас подсказка. Еще возьмем какую подсказку? Так, все события, которые для вас отыгрывались негативным способом, моментом, последствиями, где вы испытали разочарование, отчуждение, и все в таком плане, могу сказать, что это все от вас отходит, карта Аист, и смотрите, несет вам как хорошее известие. К вам идет ваша удача, только тут уже конкретно идет в большом денежном эквиваленте. Карта рыбы это большой
выигрыш, большой куш, большой... Кто играет в лотерею, это огромный выигрыш в лотерею. Для кого-то вот удачный момент, не исключено, если человек рискнет, допустим, переехать, поменяет что-то в своей жизни, уйдет от негатива, который должен оказаться за его спиной, это однозначно. Если он что-то связанное с движением сделает, рискнет, ступит на эту, так сказать, ступеньку, как любят писать, поедет этой дорогой, то удача будет с ним. А вообще могу сказать так, что к вам просто торопится эта удача. Ну, карта Аист — это карта движения, опять же. Вы были сейчас в какой-то негативной ситуации, что приносило вам озабоченность, опять же, неприятные ощущения, болезненное восприятие. Все, откидывайте это все, к вам летит ваша удача. Вот эта большая рыбина, она ваша. Ну и я считаю, на этом можно закончить. Но давайте достанем еще одну карту, что вам нужно знать. Карта суть. Поясним. Смотрите, опять же, тут что нам рассказывают? Пускай это будет заключительное предупреждение, но поймите, как говорит, открытое сердце, тут же разбитое сердце. Суть любви, алчность и измученное сердце. Не допускать. Особенно в любви перекосов в более материальную сторону, как подсказывает. Суть любви в том, что она есть любовь. Помните о своих близких, любите их. Больше внимания. По карте сердца отыгрываются полные отношения, открытые. Измученное сердце может быть, если пойдет перекос в более материальную сторону, если алчность может вас поглотить. Примите это за предостережение. Не ломайте свое сердце. Ведь вы будете туда всему виной сами. Придерживайтесь вот этой вот по карте уверенности золотой середины. По карте уверенности это золотая середина во всем. Придерживайтесь. Суть, она тонко выпала, точно про это. Ну, что я могу сказать? Благодарю. Смотрите, на конце колоды император. Для кого-то идет император, а кто-то сам станет этим императором. То есть все в ваших руках. Благодарю за расклад, за просмотр расклада. Подписывайтесь, кто не успел подписаться. Благодарю, Вселенная.